Вот завели аудюшку. Пес стучит, блядь. Грач, походу, еще воет. Вот сейчас вот я залил 2 литра масла в двигатель. И как бы на щупе его на самом кончике только появилось. Это просто охуеть. Блять, масло манище. Масло охуеть черное. Это просто жопа, какое оно черное. Вот здесь вот хорошо слышно, что толкотня идет. Здесь вот не слышно, что ли, чесала, вот там